Вы приезжаете туда на свечный ящик, на свечную лавку. И там мне да? на вычетку. хотя бы, хотя бы на 40 дней, чтобы я записала. Mm -hmm. потом, со временем, уже, через время, через полгода. И может на постоянно, что туда до него привозят на вычетку. Поняли? Люди mm -hmm. приезжают на вычетку. Поняли? Ага, и ведение. Да. Ну, конечно. Сажешь. Обязательно понял. С этим вопросом всем за этим вопросом займитесь. Я то ему позвоню, тогда может он чтоб приехал, да. Чтобы мне можно было или данить. Ну, в Данником уже и не надо ехать, да, пока? Чтобы хоть с Даником побыла, я таки далеко этот комсомольск. Да. Сынок. ну ты уже батюшка прям. И мячик тут у вас есть, да? Он играет мячик. Ты играешь мячик, да? Играет. У гитару кого-то утянуло, не дает убрать. Поставил да? на гитаре. И мячик-то играет, да? Я Больше учу. всех он любит батюшку. Да. Я Батюшки вам, просто не же. получается у меня сбросить вам те видео, которые он вам там наделал. Там вы у него уже спеваете «Сына умерла Украина». В общем, подставляет там на вашу фотографию, там всякие эти делает. Да. Ой, батюшка, выйдите уже, пожалуйста. Я я считаю, там... все, все, хорошо. Все нормально. Все нормально. Значит, я приду 29-го, и тебя через две недели, даже, даже меньше. Понял? Приду тебя посещать. А что жди меня? Я сейчас уже буду ехать, потому что уже пора ехать. Ждут батюшку люди. Хорошо?